Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 18 майда Сиан шаарында Кытай Эл Республикасына болгон мамлекеттик сапарынын алкагындагы Кытай Эл Республикасынын бизнес коомчулугунун өкүлдөрү менен жолугушууда аларга Кыргызстандагы артыкчылык берилген долбоорлорду ишке ашырууга катышууну сунуш кылды. Мамлекет башчысы кытайлык ишкерлерге Кыргызстандын инвестициялык дарымети чоң экенин, мамлекет тарабынан инвесторлорго керектүү шарттар түзүлүп, корголуп жатканын айтып берди. Мамлекет башчысы Кытай Эл Республикасынын төрагасы Си Цзиньпин менен болуп өткөн жолугушууда эки тараптуу кызматташуунун кеңири чөйрөсү талкуулангандыгына токтолду. Соода-экономикалык байланыштарды өнүктүрүүгө өзгөчө басым жасалды. Бардык маселелер боюнча консенсуска жетишилди. Кытай тарап Кыргызстанда инфратүзүмдүк, инвестициялык долбоорлорду ишке ашыруу үчүн көмөк көрсөтүүгө даярдыгын билдирди. Ошентип Кыргызстан менен Кытайдын жогорку саясий жетекчилиги тарабынан саясий колдоо камсыздалды деп эсептесе болот. Ал Кыргызстандын эки тараптын кызыкчылыгындагы транспорт, коммуникация, энергетика, курулуш, айыл чарбасы, туризм жана башка тармактарда кызматташууга кызыктар экенин баса белгиледи. Ал чет элдик инвестициялар тууралуу мыйзамдар биринчи кезекте инвесторлордун кызыкчылыктарын коргоо жаатындагы эл аралык стандарттарга дал келерин баса белгиледи. Кыргызстандын аймагында инвестициялар өлкөнүн инвестициялар жөнүндө мыйзамына ылайык укуктук жактан толук кандуу коргоого алынат. Мындан сырткары президент Кытай ишкерлерине Кыргызстанда инвестициялык виза киргизилгенин, инвестициялык категориядагы визалардын мөөнөтү өлкө экономикасына 10 миллион сом салым кошо турган болсо, 5 жылга чейин өлкө экономикасы 20 миллион сом салым кошо турган болсо, 10 жылга чейин экенин айтып берди. Ошону менен бирге Садыр Жапаров азыркы учурда эки өлкө ортосунда экономикалык кызматташтыкты өнүктүрүү үчүн бардык зарыл шарттар түзүлгөнүн белгиледи. Мамлекет башчысы жалпы эле чет элдик, анын ичинде кытайлык өнөктөштөрдө ГЭСтерди куруу боюнча бир катар ири долбоорлорду ишке ашырууга катышууга чакырды. Кызыкчылык жарала турган болсо, кыргыз тарап камбарата биргесин куруу долбоорун ишке ашырууда кызматташуу боюнча сунуштарды, механизмдерди кароого даяр. Садыр Жапаров Кыргызстанда инвестициялык климатты жакшыртуу жана энергиянын кайра жаралуучу булактарын өнүктүрүүгө инвесторлорду тартуу боюнча мыйзамдык базаны өркүндөтүү процесси тынымсыз жүрүп жатканына өзгөчө басым жасады. Жолугушуунун жүрүшүндө Кытай Эл Республикасынын бизнес коомчулугунун өкүлдөрү Кыргызстандын экономикасынын түрдүү тармактарына инвестиция тартуу мүмкүнчүлүктөрүнө кызыгышты. Алар Кыргызстан менен кызматташууну активдештирүүгө, биргелешкен долбоорлорду ишке ашырууга кызыктар экенин билдиришти. Президент Садыр Жапаров менен болгон жолугушууга Кытайдын жол жана көпүрө куруу, темир жол, энергетика, транспорт, коммуникация, маалымат технологиялары, билим берүү, туризм жана башка чөйрөлөрдөгү ири компанияларынын өкүлдөрү катышты. Здравствуйте, уважаемые представители деловых кругов. Рад встретиться с вами сегодня здесь, в Сиане. Мы всегда рады прямому диалогу с представителями передового бизнеса, которые заинтересованы в укреплении торгового инвестиционного сотрудничества между нашими странами. Вначале хотел бы кратко информировать о ходе нашего государственного визита в Китай. Рад сообщить, что кыргызско-китайские отношения сегодня достигли нового качественного и содержательного уровня всестороннего стратегического партнерства. Мы подписали совместную декларацию Кыргызской Республики и Китайской Народной Республики об установлении отношений всестороннего стратегического партнерства в новую эпоху. Плодотворность и результативность визита подчеркивает солидный перечень подписанных документов. На различных уровнях, помимо упомянутой совместной декларации, подписано порядка 20 соглашений, меморандумов и протоколов. Эти документы затрагивают практически все сферы двусторонних отношений, в том числе торгово-экономическое сотрудничество. Надеюсь, они станут подспорьем вашей хозяйственной инвестиционной деятельности в Кыргызстане. Накануне в ходе прошедшей встречи с председателем Китайской Народной Республики Си Цзиньпином
был обсужден широкий круг вопросов двустороннего сотрудничества. Особый акцент был сделан на развитии торгово-экономических связей. По всем вопросам достигнут консенсус. Китайская сторона выразила готовность содействовать реализации инфраструктурных, инвестиционных проектов в Кыргызстане. Таким образом, можно считать, что политическая поддержка со стороны высшего политического руководства Кыргызстана и Китая обеспечена. Круг участников нашей встречи говорит сам за себя. Кыргызская сторона заинтересована в сотрудничестве в области транспорта, коммуникаций, энергетики, строительства, сельского хозяйства и туризма. Хочу отметить, что мы заинтересованы в расширении инвестиционного, технологического сотрудничества с вами, в частности, в привлечении капитала, передового опыта и современных технологических решений. Ключевую роль в развитии двусторонних торгово-экономических отношений, инвестиционного сотрудничества играют Китайская межправительственная комиссия по торгово-экономическому сотрудничеству, а также координационная группа Кыргызстан-СУАР-КНР при межправкомиссии. В 2022 году состоялись заседания этих механизмов, по итогам которых принят ряд документов, в частности, программа среднесрочного и долгосрочного развития торгово-экономического сотрудничества между Кабинетом министров Кыргызской Республики и правительством Китайской Народной Республики до 2030 года. Основными целями программы являются развитие торгово-экономического сотрудничества, содействие увеличению взаимного товарооборота, либерализация торговли, обеспечение свободы передвижения капитала, расширение инвестиционного сотрудничества, развитие взаимосвязи таможенной, информационно-коммуникационной, транспортной и логистической инфраструктуры, развитие промышленной кооперации, производственных цепочек, а также продвижение и поддержка инициатив по развитию сотрудничества между Кыргызстаном и Китаем, в частности, по совместному строительству одного пояса, одного пути. Наверняка всех присутствующих в первую очередь интересует вопрос государственной политики в области иностранных инвестиций и защиты их гарантий. В этом плане хотел бы отметить, что в Кыргызстане проводится наиболее либеральная, льготная на пространстве СНГ инвестиционная политика. Кыргызстан прилагает все усилия для создания благоприятного инвестиционного климата и бизнес-среды иностранным предприятиям, инвесторам и предпринимателям для ведения бизнеса, реализации совместных экономических проектов. Законодательство об иностранных инвестициях в первую очередь в области защиты интересов инвесторов соответствует международным нормам. Инвестиции на территории Кыргызской Республики пользуются полной и безусловной правовой защитой в соответствии с законом Кыргызской Республики об инвестициях. С законодательством предусмотрены меры по устранению административных барьеров и ограничений, либерализации внешних и внутренних торговых режимов и обеспечению государственной защиты. В Кыргызстане введена инвестиционная виза. Сроки оформления виз инвестиционной категории до 5 лет. В случае вклада в экономику страны 10 миллионов сомов. И до 10 лет в случае вклада в экономику страны 20 миллионов сомов. Помимо этого, в настоящее время между нашими странами созданы все необходимые условия для развития экономического сотрудничества. Между нашими странами действует двустороннее соглашение о взаимном поощрении и защите инвестиций. Данное соглашение представляет китайским компаниям благоприятные условия для инвестирования в Кыргызстан. Действующее соглашение об избежании двойного налогообложения дает возможность китайским компаниям инвестировать в Кыргызстан, зная, что налогом они будут облагаться только один раз. Исходя из перечисленного, кыргызская сторона приветствует и приглашает китайские компании принять участие в ведении бизнеса в Кыргызстане. В Кыргызстане один из приоритетов отдается развитию энергетической сферы. Страна богата гидроэнергетическими ресурсами. Это дает нам повод для приглашения иностранных
включая китайских партнеров, принять участие в реализации ряда крупных проектов по строительству ГЭС. В случае проявления интереса мы готовы рассмотреть предложение механизма сотрудничества в реализации проекта строительства Камбаратинский ГЭС-1. Развитие отрасли и эффективное использование возобновляемых источников энергии является одним из стратегически важных направлений энергетической отрасли Кыргызской Республики, как перспективный источник покрытия внутренней потребности национальной экономики в энергетических мощностях. Страна обладает значительным потенциалом солнечной и ветровой энергии. Эти ресурсы можно использовать для создания диверсифицированной энергосистемы, устойчивой в финансовом, социальном, климатическом и экологическом плане. Гидроэнергетика, ветряная и солнечная энергетика – это возобновляемые и наиболее экономичные, экологически чистые источники энергии. Кыргызская сторона заинтересована в опыте присутствующих здесь энергетических компаний. В свою очередь в Кыргызстане идет постоянный процесс совершенствования законодательной базы для улучшения инвестиционного климата и привлечения инвесторов для развития возобновляемых источников энергии. Так, разработан и в 2022 году принят закон о возобновляемых источниках энергии. Данный закон предполагает гарантированный выкуп электроэнергии сроком на 15 лет. Недискриминационный доступ к сетям производителей электроэнергии с использованием ВИЭ. Налоговые и таможенные льготы для производителей электрической и тепловой энергии, вырабатываемой с использованием ВИЭ. Равные условия деятельности для иностранных и местных компаний. Возможности широкого сотрудничества в рамках КЧП. Также представляются налоговые льготы для инвесторов при импорте оборудования ВИЭ. Контракты на 25 лет, PPA-контракт. С гарантией выкупа электроэнергии у инвестора цена выкупа считается одной из конкурентоспособных в Центральной Азии. Государственные электрические сети Кыргызстана требуют модернизации инвестиций, так как ее основу составляет инфраструктура советского периода. В настоящее время в стране реализуются проекты по обновлению подстанций, ЛЭП и другие. В этом плане приглашаем китайские компании принять участие в обновлении распределительных сетей, замене подстанций и других проектах. В целом можно констатировать, что вопрос развития и внедрения возобновляемых источников энергии в энергосекторе страны выходят на первый план и являются важным условием развития экономики и конкурентоспособности в современном мире. Мы знаем о повышенном интересе китайских компаний к проекту строительства железной дороги Китай-Кыргызстан-Узбекистан. Этот проект является важным региональным проектом. Новый железнодорожный маршрут станет южным ответвлением континентального моста Евразии и откроет доступ на рынки Юго-Восточной, Западной Азии и стран Ближнего Востока. Данный маршрут сможет обеспечить доставку грузов из Китая в Кыргызстан, а также в страны Центральной Азии и Ближнего Востока, в том числе Турцию и далее в Евросоюз. Проект обеспечит повышение конкурентоспособности на международном рынке транзитных перевозок за счет сокращения расстояний и времени доставки грузов. Реализация настоящего проекта будет иметь общий положительный социально-экономический эффект для стран региона. В настоящее время участвующие в проекте стороны обсуждают разработанное технико-экономическое обоснование проекта. Следующим этапом станет изучение модели инвестиций и финансирования, а также управление дорогой. Мы приглашаем заинтересованные китайские предприятия, компании рассмотреть возможность участия в этом крупнейшем транспортном коммуникационном проекте. Кыргызская сторона в позитивном ключе воспринимает включение Кыргызстана в список стран, рекомендуемых к посещению китайскими туристами. Туристический обмен вносит неоценимый вклад во взаимное познание, взаимное обогащение культур, традиций и обычаев народов двух стран. Туристическая сфера подразумевает строительство соответствующей инфраструктуры, разработки туристических маршрутов, совершенствование туристического продукта Кыргызстана.
Мы приглашаем заинтересованные китайские компании этой отрасли инвестировать в строительство туристических объектов, реализовывать проекты по экономическому, экстремальному, культурно-историческому туризму, освоению маршрутов по Великому Шелковому пути. В заключение предлагаю вам рассматривать Кыргызскую республику как надежного делового партнера и приглашаю к активному сотрудничеству и совместной реализации проектов. Со своей стороны заверяю, что кыргызская сторона окажет всемирное содействие вашим компаниям, создаст все комфортные и безопасные условия для вашей инвестиционной деятельности в Кыргызстане.